Всем привет. Всем привет! Всем привет. Мы будем сегодня вас знакомить с нашей кошкой Ляской. Лялей. Ее зовут Ляля. Да. Она с нами уже живет 3 года. Мы когда переехали, она жила у кого? У дедушки. У дедушки. А потом мы забрали, Да, чтобы она гуляла. чтобы она жила с нами. Да. Лялечка, ку-ку. Красивая кошечка. Да. Красивая, да. Наша Лялечка. Да. Лялечка. Да. Давайте с вами поставим лайк на это видео, подпишемся на наш канал. И потом... И мы обязательно снимем рум-тур по нашей квартире. Смотри, мама, как Лялька. Да. Лялька ложится. Лялечка, да. Красивая. Лялька. Да. Да. Она крутит. Она у нас болела, сейчас она выздоровела, чувствует себя хорошо. Потом я ей градусник дал. Да, сегодня, кстати, Стас лечил ее. Ага, как доктор. Я Да. дал ей градусник. Градусник, и при том-то книга пытался накрыть. Да? Ты пытался книгой накрыть кошку? Да, чтобы ей не было холодно. Ей не было холодно. Я думаю, ей не холодно. Ее шерсть греет. Потрогай, мам. Угу. Уже теплую. Ну что? Потом Лялька выздоровела, я дал ей табличку. Табличку или таблетку? Табличку. А, Потом я ей дал другую табличку. И всем пока. всем пока-пока. Пока.